Приветствую, дорогие друзья! Собственно, небольшое короткое видео для тех, кому интересно устранить некий дефект со звуком в ноутбуке, возможно, даже в какой-нибудь колонке, либо еще где-то. В общем, здесь есть ноутбук Asus, и он хрипит. При воспроизведении каких-либо звуков он хрипит. И этот хрип неестественный, ненормальный для этой модели. Есть ноутбуки, кстати, да, важно сказать, есть ноутбуки, у которых просто хреновый звук, и он будет хрипеть, кряхтеть, и с этим уже ничего не сделать. Но если звук таковым не был раньше, а теперь стал таким, значит на динамик попало что-то. Это что-то выглядит вот так. Вот видите, здесь много разных пылинок. Если их просто пытаться собрать в одну кучу, либо убрать отсюда, как мы видим, ничего особо не получается. Для этих целей необходимо взять неодимовый магнит и вот так вот аккуратненько пройтись. Аккуратненько, главное не раздавить. И он собирает большую часть всяких металлических частиц, которые создают хрипы.